Сюда, брат. А чё, она кушать пошла, Егор? Она кушать пошла, хули ей? Там. Угу. Молодец, молодец. Вот это они будем дали из целой сети. Хорошо, вручей послал. Спасибо. Вкусно? Да. Вкуснее, чем на конек? Ой, блядь, не грязно. Вкуснее, чем на конек? Да. Зубочинка грязно. Блядь, спасибо большое. Братишка, блядь, ну что ты? Съем. Я уже попил хули. Вкусно, грязно. Вкусно. Ну да, вот вкусный, да, согласен. Не, простить, вот взять бы марлю. Большое спасибо. Все, Дим, я напился. Вроде что-то как бы норм, а вроде что нет. Капец там комаров у тебя. Не все, батька. Чё? Чё такое? Глаз там. Ну все. Выходи. Все. Дрова? Поехали. Не, давай попадем здесь, чувак. Ты хотел же пойти? Бля, не, просто комары. Похуй. Я люблю, ненавижу. А, Походу мы 35 сегодня будем. ну да. От воды. Ну да. Не знаю. Опыт дом, наверное, скажет. Ай, сука, кусается. Егор, поехали. Облепляешь. Что, она в дырку лезет, да?
Вадик, она сделала воду, но не хотела пить. Не мешай. Все, поехали, пойдем на ямке, на рыться.